Здравствуйте, уважаемые коллеги! Меня зовут Исаев Руслан Ибрагимович, я врач-невролог и психиатр. Мне хотелось бы поведать вам об одной из частых форм нарушения дыхания во сне, коим является синдром обструктивного апноэ сна. Так, по данным Российского общества сомнологов, он является одним из самых распространенных расстройств, связанных со сном. При этом синдром обструктивного апноэ сна часто сопутствует сердечно-сосудистым заболеваниям, являясь одним из признанных факторов риска развития таких заболеваний, как артериальная гипертония, нарушение ритма сердца, инсульт. Наличие синдрома обструктивного апноэ сна ассоциируется с повышением сердечно-сосудистого риска, более тяжелым течением данных заболеваний, также увеличивает риск общей смертности. В свою очередь, общеизвестно, что сердечно-сосудистые заболевания широко распространены как в Российской Федерации, так и в других странах, а их наличие ассоциировано с высокой смертностью и большими экономическими затратами. Что же вы можете узнать из этой маленькой лекции? Мы поговорим о том, что на самом ли деле синдром обструктивного апноэ сна у пожилых людей актуален. Что мы знаем об синдроме обструктивного апноэ сна у более молодых людей? Какие особенности его в пожилом возрасте? Какие механизмы развития этих расстройств у пожилых людей в отличие от более молодых? Как выявлять синдром обструктивного апноэ сна? И какие методы лечения эффективны при данных нарушениях у пожилого человека? С возрастом отмечена тенденция к увеличению его распространенности. Хотя СОАС может возникать в любом возрасте, его частота встречаемости выше у людей старше 60 лет. Так, рост частоты встречаемости СОАС с увеличением возраста был отчетливо прослежен в одном из крупных исследований, в котором приняли участие 1520 человек в возрасте от 30 до 70 лет. Было показано, что в возрастной категории от 30 до 49 лет СОАС был выявлен в 10% случаев у мужчин и в 3% случаев у женщин, тогда как у людей в возрасте от 50 до 70 лет частота СОАС у мужчин и женщин составляла 17% и 9% соответственно. Прежде чем перейти к рассмотрению клинической картины СОАС, мы можем увидеть схему эволюции данного расстройства от симптома к болезни. Мы привыкли слышать о проблеме храпа и часто вовсе не считаем это проблемой. Но нужно знать, что за храпом, который самому пациенту, как правило, не мешает, часто скрываются серьезные расстройства дыхания, угрожающие его здоровью и жизни. Следующим этапом в эволюции СОАС выделяют так называемый синдром резистентности верхних дыхательных путей, который представляет собой чрезмерное сужение дыхательных путей во время сна, что может быть вызвано нарушенным носовым дыханием или специфическим строением нижней челюсти. При этом во время сна у человека возникают различные звуки, хрипы, свистящие вздохи, возникает гипоксия головного мозга и периодически вызывает микро- и макропробуждение, когда сон становится поверхностным, фрагментарным и нарушается нормальная структура сна. При данном нарушении полного перекрытия дыхательных путей не происходит, но оно уже является достаточно серьезным нарушением. На следующем этапе мы имеем классический СОАС. К классическим проявлениям СОАС в более молодом возрасте относятся неосвежающий сон, дневная сонливость, чувство усталости и разбитости в течение дня. Также пробуждение с ощущением задержки дыхания, нехватки воздуха или удушья, частое ночное мочеиспускание, постоянный храп или остановки дыхания во время сна со слов окружающих. На данном слайде мы можем видеть коморбидность СОАС с различными состояниями. Распространенный СОАС при артериальной гипертензии составляет 50-60%. При этом в 60-90% случаев он ассоциирован с рефрактерной артериальной гипертензией. При ишемической болезни сердца его распространенность около 70%. При остром ишемическом инсульте СОАС отмечается в 50-70% случаев. Надо учитывать, что нелеченная тяжелая степень СОАС увеличивает смертность от сердечно-сосудистых заболеваний, как мы говорили, а в том числе увеличивается риск внезапной смерти во сне. Также имеется частое сочетание с ожирением. К особенностям нарушения дыхания в пожилом возрасте относятся также гендерные различия. Соотношение СОАС у мужчин и женщин до 50 лет 2 к 1. После 50 лет они приблизительно равны. Также имеется склонность к центральным апноэ сна и смешанным формам. Снижается влияние фактора риска ожирения у пожилых людей. Какие механизмы развития нарушений дыхания во сне? С возрастом
возникает сужение дыхательных путей, что во многом связано со снижением эластичности ткани. Также у женщин можно отметить в связи со снижением уровня эстрогенов сужение задней стенки ротоглотки. Как же выявлять синдром обструктивного апноэ сна в пожилом возрасте? Используется так называемый берлинский опросник, который включает 3 категории вопросов: выраженность и частоту храпов, остановок дыхания во сне. Также оценивается усталость и дневная сонливость, а также индекс массы тела и факт наличия повышения давления. При этом наличие 2 категорий и более оценивается как положительный результат и наличие высокого риска нарушения дыхания во сне. Как лечить пожилых пациентов с СОАС? На данный момент хирургические методы лечения СОАС не доказаны. Рекомендуется использование ротовых аппликаторов. Также нет доказанных эффективных медикаментозных методов лечения. Эффективно так называемое позиционное лечение, конечно, и такие общепрофилактические мероприятия, как снижение веса при ожирении. Эффективным методом лечения синдрома обструктивного апноэ сна является неинвазивная вентиляция постоянным положительным давлением воздушного потока во время сна, так называемая СИПАП-терапия, которая признана первой линией лечения. В завершении своего доклада мне хотелось бы вам предложить список литературы, в котором вы могли бы ознакомиться с данной проблемой более подробно. Благодарю за внимание.